На Земле еще по-прежнему сохраняется множество нераскрытых человеком тайн. Время от времени в СМИ обсуждаются новости о загадочных явлениях в нашем мире. Например, о чупакабре. Откуда приходит это животное? Почему его невозможно поймать? И является ли его проявление процессом спонтанной мутации? Почему в разных регионах иногда гудит земля, когда мощные звуки слышатся то словно из-под земли, то сверху, будто из небесных высей? Как относиться к этому новоявленному феномену? Представляет ли это угрозу существованию человека? Удивительная книга «Загадки 21 века» объяснит не только данные факты и явления, но и предоставит много другой эксклюзивной информации.